Да. Темные годы большевистского беспросветного существования расплодили преступность в народе. Тяжелые военные времена еще более усугубили развитие хулиганства и преступности. Эти картины нынею знакомы. Кто же заступится за беззащитную старуху? Кто спасет от пьяных бандитов этого человека? Этот наш незаметный, но могучий друг и защитник, это сделает наша полиция. Господа полицейские, брюки с складками, неземной узор золоченных блях, как козе баян вам конверты с взятками, не нужны ни в долларах, ни в рублях. Господа полицейские, светлым отблеском расцвела порядочность, боже мой, и наркотики, взятые в ходе обыска, вы не курите сами, неся домой. Вы закон храните кнутом и пряником, облачаясь в серые галифе. Вы не бьете граждан по обезьянникам и бесплатно не ходите жрать в кафе. Не трясете деньги с ларьков и будочек, не хамите людям на проходной. Вы французской булочкой в парке уточек покормить приходите в выходной. Господа полицейские, словом матерным ваша речь на мундиры не бросит тень. Языком Набокова и Замятина говорить вы приучены каждый день. Доброту, доброту, доброту душевную не способен скрыть напускной серьез. Появление ваше всегда волшебное, вы как Санта-Клаус и Дед Мороз. Господа полицейские, шашки наголо, голубая кровь, безупречный вкус, вы как серая стая небесных ангелов, что послал нам, сжалившись, Иисус. Господа полицейские, переменами озарилось небо, как свет в окне, словно орды гоблинов спайдерменами заменили разом по всей стране. Господа полицейские, боги в кителях, воплощение Будды и Дух Святой, вы безгрешны так, что простые жители рядом с вами кажутся сволотой. Вы подарок ценный, под елкой найденный, вы пришли как праздник, отныне впредь все найдется, что было у нас украдено, и посадится все, что должно сидеть, и отпустится все, что сидит невинное, и раскается все, что творило вред, и вернем мы Россию, как есть, старинную, а вот эту забудем, как страшный бред. Господа полицейские, даже Дауну виден светлый нимб золотых кокард, вы не водите шлюх поработать в сауну, не садитесь с ворами играть в бильярд, вы не пьете ни грамма, такая этика. Ваше сердце безгрешно, как детский сон, и в кабинах машин, и в своих кабинетиках вы включаете шнитки, а не шансон. Вы пришли к нам яркие, многогранные бриллианты наших больных сердец. А менты поганые, блядь, сраные, заебали, вообще, пи***ц.